Маска, про всі ці теми я хочу запитати у нашого гостя. Це Валентина Гадєнов, популяризатор астрофізики і космосу, блогер. Вітаю вас, Валентина. За дякую, що завітали. Сьогодні Спасибо. у вас насичений день, але все ж таки приділіть нам трішечки уваги, і давайте поговоримо про насправді для мене романтичну тему. Для вас вона напевно більш. А, прагматична а, чи це не так? Космос ну, що для вас? Я люблю цю тему з раннього віку, поэтому мені не представляє труда об этом говорити і популяризувати нікакого. А ви завітали до нас за кордону далекого? <гум> ви мешкаєте у Гітенберзі, так? Да, в Швеції. А, але Уже 20 років, да. більше 20 років. більше 20 да. років до. Якщо вам не зрозуміла мова українська, я можу прийти на. Я вас розумію прекрасно. Так? Добре. Да. А, дивіться, у вас в підписниках 17 тисяч користувачів Фейсбук. Це досить велика кількість, і часто багато, наприклад, українських політиків досить відомих, мають менше підписників. І з чим пов'язана на вашу думку така зацікавленість людей цією тематикою? Ну, во-первых. Потому что космос ⁇ это тема очень интересная да, для, любого для любой возрастной группы. То есть космосом интересуются и самые маленькие, и самые пожилые люди. Почему? Потому что всем интересно, что происходит за пределами нашего земного мира. Да? То есть люди начинают осознавать, что мы живем не просто здесь на Земле, а находимся в намного более огромном пространстве. Да? То есть реальность оказывается намного больше и впечатлительнее, чем просто наша маленькая планета. И поэтому проявлен такой интерес, тем более я описываю все открытия и достижения человеческие, да, человечество от первоисточников, от нас, от уважаемых научных журналов. Поэтому людям интересно видеть, что происходит в данный момент. И я думаю, даже сейчас уже не осталось людей, которые не видят этого, да, то есть... Я думаю, всі вже прогресс що технологічний прогрес 5 лет, да, років, ускорился. То тобто поступають новости одна зі бачити другої. Це інтересно, ми долучаємо до нашої розмови глядачів. Ми ставимо для них питання для голосування. І питання у нас таке: а, чи вірите ви в існування інопланетного розумного життя? Так? Чи ні? А якщо можна, спочатку а, ми поставили питання інакше слово розумне опустили? Що вірите Ви в інопланети життя? А, Але потім поміркували, вирішили, що треба все ж таки додати про розумне. Ви вірите у доканішне. Да, я та я багато раз пішу в своєму фейсбуці. своєму Фейсбуке. Почому? Потому що і ситуація змінилась в науці. У нас пові у чоловічство У нас, я коли говорю ми це всі люди на землі. Появились технологии, которых у нас не было раньше, и поэтому мы делаем открытия э, все больше, которые нас ведут к, к этому значит, пониманию, что мы не одиноки. Э, если раньше значит, э, э, мы видели э, планету Плутон всего пикселей, да, когда я рос мальчишкой, э, нам показывали, вот это Плутон, а там несколько каких-то пикселей, да, то сейчас мы видим Плутон, как я вижу сейчас вас, то есть прямо над поверхностью. Поменялись технологии. Естественно, это дало нам больше знаний. Таких знаний, как мы даже предполагать не могли раньше, что в нашей Солнечной системе, то есть в нашей Звездной системе, находится более десятка космических тел, которые имеют океаны на своей поверхности. Замерзшие или жидкие водяные океаны. Да? В это трудно поверить, но благодаря НАСА, кстати, которую я постоянно беру материалы оттуда, очень много материалов, очень много визуальных материалов, таких как фотографии, потому что и именно НАСА обладает этими визуальными да, технологиями а -а -а -а, астрофизической инфраструктуры, таких как телескопы, да, причем которые не имеют аналогов, да, на орбите находятся, показывают нам космос. И это все вот как раз я описываю в своем блоге, да, и людям это очень интересно, потому что, вы знаете, потому что темп увеличился. То есть нам дают теперь пресс-конференции, да, вот последнюю, если вы помните, буквально неделю, ну, несколько дней назад по «Черной дыре», да, то есть человечество, пожалуйста, первый раз увидела черную дуру, как она вообще там выглядит да, у себя в регионе, ну, то есть где она находится, как выглядит материя вокруг, что происходит. И это на самом деле ошеломляющие вещи, потому что это настолько трудно увидеть такие вещи, о которых мы очень мало знаем. А что, с вашей точки зрения, дает людству ну, картинка с черной дырой? Ну, побачил, и что? Дело в том, что, может быть, не многие, но многие осознают, что это значит. А те люди, которые, допустим, имеют образование больше, чем другие, да, понимают, что это такое. Другим это просто нужно объяснить, что это такое, да, где находится, почему это важно. А почему это важно? Вы представляете, мы увидели черную дыру, которая находится в 55 миллионах световых лет от Земли. Соображаю. То есть, вот, пожалуйста, вот такие факты э, люди не знают. Они вот показали им черный дыру, А что это такое? Где находится? Какие свойства вообще? Что это дает это знание? Объяснений нет. Поэтому э, Володина, а вы да. как-то на как э, сопевидносятся э, ваши знания про все свет и религиозная свидомость? А ви к чому? Ви к тому, що я описую матрицю да, А, Ну я про те, що людина, коли бачить такі речі, як е, чорні дири, наприклад, да. фото, так, да. світлини їх, справжні світлини, не модель, не, е, не дещо сфабриковане, а справжнє, він себе усвідомлює як така маленька, як навіть не атом, а частинка атома. А коли він а, послуговується релігійною свідомістю, а, ну, він да. наближений до великого, до божественного. Тобто, да, да. І... не, не контактує з цими знаннями. я це Чи но... може релігійна людина а, займатися вивчати так серйозно космос? А знаєте, це дуже глибокий питання на самом деле. Да? Но я думаю, він відкритий. То есть а в свободному світі люди вибирають самі. во что верить, во что нет, да, там нет давления на тебя, вот вери это так, и ты должен верить, да, как в религии, например, да, вот Бог и все. Но дело в том, что э, многие люди хотят знать большего, не просто, например, э, ходить молиться в церковь, да, а знать, э, потому что он видит мир вокруг, он видит развивающийся мир, и поэтому начинается когнитивный диссонанс, да, то есть то, что ему рассказывают и одно, а то, что он видит, другое. И это сейчас как раз планета это и переживает. На самом деле очень много людей именно благодаря технологиям э, значит, увидели абсолютно новые перспективы, то есть а, по-новому -по увидели вообще всю картину мироздания. Да? Почему? Потому что, представляете, если мы найдем э, тех же микробов на Марсе, это будет означать, что мы нашли э, инопланетян. Почему? А потому что... Уже мик... мажорозумное життя, так? Нет, ну... Ну, микроб — это тоже живое существо, майжи, да? Майжи, и, и если оно живет э, за пределами Земли, значит, это внеземное существо, да, это инопланетное существо. Так вот, это уже вот этот момент уже перевернет всю нашу э, наши старые взгляды, да, вот пожалуйста, религиозные. Почему? Потому что возникнут экзистенциальные вопросы. То есть, а кто мы такие, если они там есть и если есть другие? То виходить вже картина міра радикально змінюється. Ми поки без цих питань і і тут не можемо впоратися. <рес> <рес> Хто ми такі? А, якщо говорити, от, власне про а, Марс, про його вивчення. Ми сьогодні вже я згадала Ілона Маска, і сьогодні тему ефіру назвали ми так: чи можливий наш український Ілон Маск у принципі? І чи він нам потрібен? От яка ваша думка? В наших українських реаліях ви дуже часто до нас приїжджаєте. Ви знаєте, що таке Україна, які в Україні люди. Ваши коллеги, кто выучает космос. А у меня уже под... ответ готов. Знаете почему? Потому что э, с прошлого года, э, с октября месяца, я познакомился э, с одним человеком, которого зовут Дмитрий Легиза, э, который стал впоследствии моим другом, близким, потому что мы заражены одной идеей. А, развитием космоса, потому что нам интересно, нам интересно видеть, э, э, что люди летают в космос, что они там делают. Самим слетать, в конце концов. Да? Так вот, Дмитрий... Э, открыл компанию, которая называется Space Logistics Ukraine, и мы набрали людей, да, специалистов, то есть, допустим, технических специалистов, юридических специалистов, значит, и пи пиарщиков, да, то есть пропагандирующая часть есть, потому что нужно людям доносить знания, да, прежде чем что-то делать. Так вот, эта компания как раз и создана для того, чтобы заняться... Постройка космодрома в Украине. То есть, главная мета это все же таки обустройвание да. космодрома. И вторая главная цель это изменение законодательства Украины, то есть закона предпринимательстве Украины в космической отрасли. Почему? Потому что сейчас космос вообще находится под монополием государства. В Украине. Да, да. то есть с этим невозможно ничего сделать. Да. То есть, допустим, представьте, у нас есть люди которые способны завтра вложить деньги в строительство космодрома. А вон и есть? Есть. Но дело а в том, что ну, эти люди. Понимаете, все настолько изменилось в мире, да, что люди начинают понимать, почему это нужно. Да. А вот, допустим, я вам простой пример передам. Я, кстати, хотел до ваших олигархов добраться просто объяснить им, что это может им дать, да. То есть у что... вас будем может весь а, Нет, я, я просто хотел, хочу донести, дело в том, что... Через наш эфир можно спробовать. А, да, вот, пожалуйста. То есть, Де, по нас... понимаете, э, э, вот ну, у вас тоже есть богатые люди, да, миллиардеры. Э, понимаете, и подарить стране космодром, который будет в ваших условиях, если он у Маска стоит, да, частный космодром, который он для себя построил, 115 миллионов долларов, то здесь его можно сделать даже дешевле. А что такое 50, например, миллионов долларов, да, у людей, у которых есть миллиарды. То есть это ну, сотая доля процента всего, ну там или да, десятая доля процента всего э, его состояния. Но дело в том, что если он, этот человек построит космодром в своей стране, подарит, скажет: вот, пожалуйста, там, да, десятая доля моего богатства, но я вам даю вот космодром для развития, этот человек попадет в историю своей нации. Почему? Ну, ну, ну ничего себе, да. Пришел человек, вот, пожалуйста, Илон Маск или как Илон Маск такой и подарил стране, чтобы страна развивалась. Почему? А потому что космодром является вообще началом всего развития в космосе. Да? Как вы собираетесь его исследовать, если вы, э, у вас нет откуда запускать даже ракеты? Да, вы их можете строить, а запускать места нет. Ну да? так то и я, вы не строим комплекс. Да, стачкан. и наша компания начала именно с этого. То есть прежде чем построить что-то нужно сделать расчеты. То есть понять, где ты будешь это строить. Да? Ну, как про Харсонскую область, так? Uh, не, ну это пока рассматривается, это пока просчитывается. Кстати, мы uh, сейчас работаем напрямую с uh, частной компанией украинской, «Прогресс тех», которая uh, нам помогает в этом вопросе. И, и уже в конце апреля будут выданы нам первые результаты, которые я опубликую, которые наша компания uh, опубликует, uh, во-первых. Uh, о, о том, где каких мощностей, каких размеров можно построить космодром да. в Украине для какого класса ракет? А Одесская это, область, это, то, область а, а Одесская это область тоже рассматривается, так, да, тоже может, рассматривается. Почему есть. это важно? Понимаете, Херсонская и, и Одесская область, они находятся возле акватории Черного моря. А это самый важный момент. Почему? А потому что э, ракеты, ступени можно сбрасывать в море, то есть в нежилых территориях, то есть мы никого не убьем. По сути дела. Но, дивіться, есть план Южмаша, тоже с будівництва, Але Южмаш хочет помочь. И критикуют их за это, что это Ну, это, наверное, я не знаю, Ну пока они только говорят. Понимаете? Мы вот сейчас, наша компания в конце апреля. Уже выдаст результаты по территориальным расчетам. Первые результаты, да, то есть оформление так называемой инженерной записки. То есть, понимаете, прежде чем оправдать эти научно-технические работы, нужно составить инженерную записку, от которой вытекает уже техническое задание, по которому уже дается. Полный ответ То есть, какие 20, а, Нет, 20, нет, 50? это все быстро, понимаете? А это будет же, это же самое... не про, Это же не проектировать космодром. То есть, знаете, ну, то есть сами э, эти здания, которые должны быть, да, какие должны быть вспомогательные инфраструктурные строения какие-то, да. То есть, не сам космодром, а где его можно построить. Нам, ну, прежде чем проектировать космодром, нужно сначала же вычислить, где. Вот этим мы сейчас и занимаемся в данный момент. Это первый крок, Это первый, первый шаг. Почему? Потому что это, когда у нас будет такой ответ, это будет очень серьезным политическим рычагом на власть, чтобы э, дать э, людям возможность э, развития космической отрасли. То есть э, разрешить вообще всем украинцам да, создать любой, ну то есть убрать Взяты все участь, лицензии, да? убрать, чтобы все, вот как это сделано в сверхдержавах мира, да, в США mm -hmm. и в Китае. Китай, кстати, с 2017 года, с 1 января, принял этот закон. То есть сделали, как в Китае. Все, Китай, любой китаец может открыть космическую компанию, построить ракету и улететь на другую планету. Все, вот она, свобода. Ну и, естественно, сразу ринулся частный бизнес. Да? Почему? Ну так у них тоже есть свои э, миллиардеры, которые стали теперь техномиллиардерами. Почему? Потому что организовали свои космические компании. Э, кстати, три из них уже имеют э, э, миллиардные обороты. То есть китайцы удивляют вообще со всех сторон, как говорится. Да? И государственная космонавтика у них... Э, и гражданская сейчас ну, частно развивается очень быстро. В следующем году будет запуск в 2020 году. Китайская компания частная будет запускать ракету ЦРС. То есть они уже начинают миссии не орбитальные, а в нашей Солнечной системе. Китай развивается очень быстро. Так вот, две державы. И если Украина это сделает, мы будем в стройке, как говорится, наряду с самыми большими державами. Почему? Потому что каждый гражданин... И я закончу один момент, извините. Дело в том, что чем это хорошо? А потому что это не используют деньги налогоплательщиков. То есть частный капитал. Человек пришел со своими деньгами. Он принес э, ин, инвестицию в страну, а не взял откуда-то откуда из бюджета, да, то есть из э, денег налогоплательщика. Вот она, пожалуйста, еще одна выгода. Да? И, естественно, э, многие, которые захотят... Э, Этим заниматься. Почему? Потому что вот новостей космических в мире столько, что больше и больше людей этим интересуются. Вдохновляют. Вдохновляются, да. Если бы сюда приехал Маск, кстати, вы знаете, самое главное, главное что бы он принес, да, самое лучшее, что бы он принес, он бы зажег десятки тысяч молодых людей. Вот. Потому что они видят своего героя, живого. Вот он. Он им рассказывает, как делать. Сам он это сделал. То есть, конечно, после него, ну я не знаю, станет больше студентов. Да, физико-математических там э, специализирующихся факультетов. Вот оно э, в Валентине, чем. Валентина, то ж, да. пан ЛГЗА має еще одну миссию – привести до Украины его на маску. Да, мы работаем над этим, но это очень сложно, потому что, понимаете, ему не нужны деньги. То есть мы ему скажем, да, вот давай 5 миллионов, там 10 миллионов долларов приезжай. А ему не нужны деньги, он миллиардер. Да? То есть его нужно заманить идеей или каким-то проектом Цикавен, полезным. Да, вот как надо заманить Маска а построить а космодром? космодрома... можно так а? можно космодромом за заманить его ну так я вот для этого так? все это и толкаю что я пытаюсь к вам привести его уже. вот второй год как ну вот так наверное надо сделать да чтобы заинтересовать его почему а а интерес будет стопроцентный почему во-первых Маск сам лично вы можете посмотреть на YouTube его интервью признался журналистке СНН что ракета украинская ракета после его после его фалькона, лучше зенит лучше в мире понимаете то есть потенциал есть и тем более цены здесь у вас намного дешевле чем в штатах да а ещё есть... у нас тоже красивые женки ага уже вот <свісно> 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 <заботить> аргументы <инструментом>. особенно <свісно> в одессе я сейчас прогулялся Валентина, дякую вам что завітало давайте підбувати піцумки інтерактивом пытале чи вірять одесити існуванні інопланетного розумного життя і голоси розподілилися навпіл: 50% вірить, 50% не вірить. Ага. А дякую вам ще раз. А, нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із Валентином Гадяновим, популяризатором астрофізики і космосу, блогером. А далі ефір самого продовжують світові новини.